Давай нарисуем доброго анкилозавра. Нарисуй ему голову, рот и гребешок на голове. Дальше нарисуй динозавру тело с хвостом и шипом на кончике хвоста. Теперь добавь панцирь на спину и укрась его треугольными шипами вокруг. Давай добавим на панцирь еще шипов сверху. Нарисуй своему динозавру две передние лапки и две задние. Анкилозавр виляет хвостиком.